Ветер перемен настраивает вектор. Гороскоп на март 2026 года для стихии воздуха. Март включает для воздуха фазу ясности и стратегического движения. Идеи оформляются в решения, слова превращаются в планы. Главная энергия месяца для Близнецы, Весы, Водолей – структурировать мысли и направить их в конкретный результат. Воздух усиливает влияние через интеллект и коммуникацию. Мини-манифест марта для стихии воздуха. Я ясно формулирую свои намерения. Я управляю информацией и создаю возможности. Я превращаю идею в действие. Общая энергия марта. Первая половина месяца усиливает внутренний анализ и переоценку. Вторая половина активирует инициативу и скорость реализации. Воздух чувствует, где назрела перемена, и смело ее инициирует. Гибкость становится главным преимуществом. Отношения. Коммуникация выходит на первый план. Честные разговоры укрепляют связи. Легкость и юмор усиливают притяжение. Излишняя рационализация создает дистанцию. Баланс логики и чувств углубляет союз. Финансы и карьера. Март активирует переговоры, новые контакты, деловые предложения. Информация становится ресурсом. Стратегия и продуманная коммуникация усиливают позиции. Четкий план приносит устойчивый результат. Здоровье. Нервная система требует внимания. Режим сна и информационная гигиена укрепляют ресурс. Дыхательные практики и прогулки восстанавливают баланс. Легкость движения поддерживает ясность мышления. Девизы марта. Близнецы. Я говорю точно и влияю. Весы. Я создаю баланс и гармонию. Водолей. Я мыслю шире и действую смело. Пожелания от Астрокод Космо Энерджи. Март усиливает вашу способность видеть перспективу. Ваш интеллект становится инструментом силы. Пусть каждая идея найдет форму, а каждое решение приведет к росту. Астрокод Космо Энерджи помогает глубже понять вашу личную конфигурацию энергии. Через Астропаспорт и Соляр вы активируете свой потенциал осознанно и стратегично. Воздух мыслит, воздух соединяет, воздух создает будущее.